Марсик скучает по Жорику. Жорик скучает по Марсику. Скучание достигает своего апогея и переходит уже в страдания. Жорик живет в Краснодаре и принимает решение ехать к Марсику в деревню. Марсик ждет Жорика. Встретились два друга. Жорик был в Краснодаре на побывке. В гости уезжал. А теперь приехал к своему другу Марсику. И вот они неразлучны уже тут всю ночь. Бегали, прыгали. Радуются. Целый месяц не было Жорика. Что вы там? Марсик. Марсик. Что ты там нашел? Жорик жил в квартире, а теперь вкусная травка. Вот ему тут попалось есть. Там нету в квартире травки? Нету. Марсик закопал под деревом косточку и хочет угостить Жорика. Вот поступок настоящего друга. Вот это подвиг. Скучает по Жорику.